Южноукраинская разработана на будущее значит, ну, система что ли, развития нашего города. И вот у меня есть ответ, что на этот энергоатом, зовут им, как каким когда он там работал, что на этот энергоатом разрабатывает для всех городов спутников атомных станций программы их развития. Я думаю, что нам эти вопросы тоже надо поднимать. На этот энергоатом настроил атомных станций, объединил их в одно юридическое лицо, единая эко. Это не для прессы. Что я не говорила. Я бы даже сказала, опухоль на ваш на эко-наргатом. Промолчали, ничего не сказали, по морде не удали. Но дело в том, что у них действительно сосредоточены все, так сказать, на эко-наргатом, все денежные потоки. Это первое. Второе. У них два с половиной раза подняли тариф за последнее время на электроэнергию. Я понимаю, что у них много очень ценных из но и тем не менее это их обязанность развивать города спутники. Они не должны об этом забывать, а мы должны им напоминать. Я, может быть, подниму то письмо 2005 года и сделаю запрос еще один. В общем, будет интересно увидеть еще ответ один спустя, да, да, да. спустя, да, да. спустя 6 лет. Да, спустя. А, Давайте с территорией. Вы не поверите, Вера Только Благодаря тому, что на сегодняшний день решили, что нам передали, что нам дали, где какая наша территория. Мы сейчас э, только заказали э, проект, план города. Колоссальные деньги будут, потому что должны приехать геодезисты, должны приехать картографы, сделать это все. Мы хотим это сделать э, открыто, публично, с тем, чтобы любой человек в городе Южноукраинске мог открыть электронный вариант карты и сказать, вот здесь вот интересное место. Выйти с заявлением, с предложением архитектурный совет рассматривает, как вписывается в дизайн, как это с тем, чтобы было все это открыто, и каждый знал, где у нас есть свободная территория, где мы можем развиваться, куда мы можем расширяться. Потому что, как ни странно, уже в этом году мы будем праздновать, так сказать, 35 лет городу. Ну, мы прекрасно знаем, что это не 35 лет городу, что это чуть-чуть увеличенное. Потому что по, как город он стал только в 1982 году, до этого был Константиновка-2. Но все равно мы должны знать, сколько у нас есть земли, сколько у нас есть территории, где это может, куда мы можем расширяться, где мы можем уплотняться. Вот эти вопросы всегда были интересны. Ну, если у кого-то есть еще какие-то вопросы, предложения, давайте мы закончим наш круглый Были высказаны одни вопросы, вторые предложения, третьи. Такого плану резолюція соціальним партнерам, маємо на увазі кому, тримати на постійному контролі дотримання законодавства України про охорону праці, своєчасне проведення на підприємствах, навчання та інструктажів, забезпечення працюючими засобами індивідуального захисту, лікувально-профілактичним харчуванням, молоком, миючими засобами, наданням працівникам пір і компенсацій, передбачених законодавством. Я, мабуть, все вмістив в те, що десь хтось казав. І за захист, і за компенсацію, і за інструктажі, і за все, що було. Чи може ще є якесь доповнення? Це питання <реш> розроби <реш> Світлана Станіславовна. <реш> вона висвітла, і я думаю, що вона <реш> дасть в <реш> газету <реш> контакт. <реш> і <реш> Світлана Станіславовна, обов'язково, будь ласка, мені. Для того, щоб я роз... розмістив на інтернет -виданні. добре. Добро. хто за таку резолюцію прошу 17 часов, первиччись пунктами <dive> 12.2 статті 42 закону України про місцеве в Україні, відповідно до рішення виконавчого комітету між Української міської ради від 28 березня 2012 року на 99, про затвердження положення про почесну грамоту. Южноукраїнська міська голови та подяку Южноукраїнської міського голови на підставі клопотання начальника управління праці та соціального захисту населення за багатолітню, сумінну працю, самовідданість, високий професіоналізм, вагомий внесок у вирішенні питання охорони праці та знагоди відзначення 28 квітня 2012 року Всесвітнього дня охорони праці відзначити подяками Южноукраїнському міського голови. Москальчук, Тетяну Іванівну. Дякуємо. Вітаємо щастя, здоров'я, А також Форостяного Миколу Яковича, заступника голови управління за охорони праці відкриту вакцине товариства Донбас, енергомонтаж. Але враховуючи, що на сьогоднішній день його немає, то я думаю, що Натажинський Андрій Анатолій передасть. Я думаю, що весь колектив працював над вами.